29 мая в данном доме при выполнении работ по ремонту, по аварийному ремонту в электрощитовой из-за отсутствия света у жильцов погиб электрик, который работает в домоуправлении номер 3. Гибель его в большей степени связана с тем, что им были нарушены правила техники безопасности и безопасной эксплуатации электроустановок то есть основная причина ну сейчас трудно говорить следствие, следствие идет но он не, не, не выполнил первое правило это не обесточил электрочитовую и начал выполнять внутри довольно таки сложные, судя по тому характеру осмотра работы хотелось бы здесь отметить еще одно что состояние щитовое находилось в неудовлетворительном состоянии и отсутствие контроля со стороны его непосредственных руководителей. Накинули Это стоило жизни, что да. Накинули ноль. Помните, он был отсоединенный вот тот. Угу. Нулевой провод. Он был отсоединенный. Накинули его. Вот нулевые вики все нулевые. Они идут на шину на ноль. Хочу обратиться к руководителям предприятий, работодателям. Тем, чтобы они работали с улучшенным контролем техники безопасности на объектах, там, где есть электроустановки. И хочу предупредить тех рабочих, которые занимаются этим, именно электриков, которые заходят в эти электрощитовые, убрать из своей жизни самоуверенность, а четко придерживаться правил техники безопасности. На данный час військовый прокурор Житомирского района зону... По факту отримання споруденної травми особи під час виконання своїх функціональних обов'язків. На даний час певні перевирушенні дії вже виконані і за участю спеціалістів. Після отримання відповідних висновків із держпромівнаглядом судово-медичного дослідження нами буде прийнято відповідне рішення.